Всем привет! Обратился к нам клиент на Chevrolet Aveo с такой проблемой: хруст при повороте руля и также посторонние стуки. В ходе диагностики были выявлены проблемы в опорных подшипниках передних амортизаторов. Предложили клиенту замену, клиент согласился, заказали CTR, хороший корейский аналог. Для замены нам понадобилось снять колесо, снять поворотный кулак, отсоединить стойки стабилизатора, вытащить полностью стойку амортизатора, заменили опорники, поставили обратно. Также пришлось снять жабо. Всем спасибо, подписывайтесь на наш канал, будет много интересных видео.